Глава 18. Совершенство отречения. Арджуна сказал: «О могучерукий, я хочу знать, каков истинный смысл отрешенности, тьяги и отречения от мира, саньясы, о победитель демона Кеши и повелитель чувств». Верховный Господь сказал: отказ от деятельности ради удовлетворения материальных желаний великие мудрецы называют отречением от мира, саньясой, а отказ от плодов всякой деятельности они именуют отрешенностью, тьягой. Одни мудрецы говорят, что нужно отказаться от любой кармической деятельности, как от порочной, а другие утверждают, что человек никогда не должен отказываться от жертвоприношений, благотворительности и аскезы. О лучший из рода Бхараты, теперь выслушай мое мнение о том, что такое отрешенность. О тигр среди людей, в Писаниях говорится о 3 видах отрешенности. От жертвоприношений, благотворительности и аскезы нельзя отказываться, ибо они очищают даже великие души. Все это нужно делать без привязанности и без ожидания плодов, просто из чувства долга, о сын Притхи. Таково мое окончательное суждение. Человек никогда не должен отказываться от выполнения предписанных обязанностей. Если он, впав в заблуждение, перестанет выполнять их, то это называется отрешенностью в гуне невежества. Тот, кто отказывается выполнять свой долг из-за того, что это слишком обременительно или из страха, отрекается от него под влиянием гуны страсти. Поступая так, он никогда не обретет подлинного плода отрешенности. О Арджуна, когда же человек выполняет предписанные обязанности из чувства долга и освобождается от привязанности к плодам своего труда, его отрешенность относится к гуне благости. Мудрый и отрешенный человек, находящийся в гуне благости, действует, не ведая сомнений, без неприязни к неблагоприятной и привязанности к благоприятной деятельности. Воистину, воплощенное живое существо никогда не сможет совсем отказаться от деятельности. Однако того, кто отрекся от плодов своего труда, называют по-настоящему отрешенным. Тому, кто не развил в себе отрешенность от всего мирского, после смерти приходится пожинать плоды своей деятельности, желанные, нежеланные и смешанные. Тем же, кто отрекся от мира, не нужно ни наслаждаться результатами своих действий, ни страдать из-за них. О могучерукий Арджуна! Согласно Веданте, за любым действием стоит 5 причин. Услышь же о них от меня. Место действия – тело, исполнитель, органы чувств, разнообразные усилия и, наконец, сверхдуша. Все это 5 составляющих любого поступка. Всякое действие, правильное или неправильное, которое человек совершает телом, умом или речью, определяется этими 5 причинами. Поэтому того, кто считает себя единственным исполнителем действий и не учитывает эти 5 факторов, нельзя назвать разумным человеком, способным видеть вещи такими, как они есть. Тот, кто в своих поступках не руководствуется ложным эго, чей разум чист и свободен, даже убивая не совершает убийства и никогда не запутывается в последствиях своей деятельности. Знание, объект познания и познающий
Таковы три фактора, побуждающие к деятельности. А органы чувств, сами действия и их исполнитель являются ее составляющими. Три гуны материальной природы определяют три вида знания, три вида действий и три вида исполнителей. Сейчас я расскажу тебе о них. Знание, позволяющее человеку, несмотря на многообразие видов и форм живых существ, видеть их единую духовную природу, следует считать знанием в гуне благости. Знание, обладая которым человек считает, что в разных телах находятся разные по природе живые существа, называется знанием в гуне страсти. А знание, привязывающее человека к одному виду деятельности, как к единственно важному, не дающее представления об истине и отличающееся узостью и скудостью, называют знанием в гуне невежества. Упорядоченную деятельность, которой занимаются без привязанности, любви и ненависти или желания насладиться ее плодами, называют деятельностью в гуне благости. А деятельность, требующую огромных усилий, направленную на исполнение собственных желаний и продиктованную ложным эго, называют деятельностью в гуне страсти. Деятельность, вызванная заблуждениями, противоречащая указаниям священных писаний, связанная с насилием, деятельность, в которой не учитываются ее порабощающие последствия, а также причиняемые другим страдания, относится к гуне невежества. Тот, кто исполняет свой долг с великой решимостью и энтузиазмом, без соприкосновения с гунами материальной природы и без ложного эго, кто остается невозмутимым в успехе и неудаче, действует в гуне благости. Если человек привязан к деятельности и к ее результатам, если он движим желанием насладиться плодами своего труда, если он жаден, злобен, нечист, подвержен радостям и печалям, о таком человеке говорят, что он находится под влиянием гуны страсти. Человек, постоянно действующий наперекор указаниям священных писаний, материалистичный и упрямый, обманывающий и нередко оскорбляющий других, ленивый, всегда угрюмый, откладывающий все на потом. Такой человек находится под влиянием гуны невежества. А сейчас, о завоеватель богатств, услышь от меня подробное описание различных видов разума и решимости, соответствующим трем гунам материальной природы. О сын Притхи, разум, способный определить, что следует и чего не следует делать, чего следует и чего не следует бояться, что порабощает и что ведет к освобождению, является разумом в гуне благости. О сын Притхи, разум, не способный отличить религию от безбожия, действие дозволенное от действия запрещенного, находится в гуне страсти. Разум, принимающий безбожие за религию, а религию за безбожие, запутавшийся, погруженный во тьму и постоянно сбивающий человека с истинного пути, о Партха, является разумом в гуне невежества. О сын Притхи, твердая, непоколебимая решимость, поддерживаемая практикой йоги и позволяющая человеку овладеть своим умом, потоками жизненного воздуха и чувствами, называется решимостью в гуне благости. Решимость, побуждающая человека стремиться к плодам религии, материального благополучия и чувственных наслаждений,
имеет природу гуны страсти, о Арджуна. А решимость, которая не может избавить человека от сновидений, страха, скорби, подавленности и иллюзии, такая решимость, лишенная рассудительности, о сын Притхи, относится к гуне тьмы. О лучший из рода Бхараты, теперь услышь от меня о 3 видах счастья, которым наслаждается обусловленная душа и которая иногда позволяет ей покончить со всеми страданиями. То, что вначале кажется ядом, а в конце становится подобным нектару, состояние, в котором человек пробуждается к самоосознанию, называют счастьем в гуне благости. Счастье, которое человек испытывает от соприкосновения чувств с их объектами, которое вначале кажется нектаром, а в конце становится подобным яду, именуют счастьем в гуне страсти. А счастье, которое ослепляет человека, лишая его возможности постичь природу души, обманчивое в начале и в конце, порожденное сном, ленью и иллюзией, такое счастье называют счастьем в гуне невежества. Ни здесь, ни среди полубогов на высших планетах нет ни одного существа, которое не испытывало бы на себе влияние этих 3 гун, порожденных материальной природой. Брахманов, кшатриев, вайшьев и шудр можно узнать по их качествам, проявляющимся в деятельности, которая соответствует 3 гунам материальной природы, о покоритель врагов. Умиротворенность, самообладание, аскетичность, чистота, терпение, честность, знание, мудрость и религиозность. Таковы природные качества брахманов, проявляющиеся в их деятельности. Героизм, сила, решимость, находчивость, отвага, щедрость и умение вести за собой. Все это природные качества кшатриев, необходимые им для исполнения своего долга. Земледелие, защита коров и торговля – такие занятия соответствуют природе вайшьев, а предназначение шудр – заниматься физическим трудом и служить другим. Занимаясь деятельностью, соответствующей его природе, каждый человек может достичь совершенства. Пожалуйста, выслушай меня. Сейчас я расскажу тебе, как это сделать. Исполняя предписанные ему обязанности, любой человек может достичь совершенства, если поклоняется всепроникающему Господу, источнику всех живых существ. Лучше исполнять свои обязанности пусть несовершенным образом, чем безукоризненно исполнять чужие. Выполняя предписанные обязанности, отвечающие его природе, человек никогда не навлекает на себя греха. Всякое действие несет в себе изъян, подобно огню, который всегда покрыт дымом. Поэтому, о сын Кунти, никто не должен отказываться от обязанностей, порожденных его природой, сколько бы изъянов они в себе не несли. Тот, кто обуздал ум и чувства, кто избавился от привязанностей и стремления к материальным удовольствиям, может, отрекшись от мира, достичь высшей ступени совершенства, свободы от кармы. О сын Кунти, сейчас я вкратце объясню тебе, как должен действовать человек, достигший этого совершенства, чтобы подняться на уровень брахмана и таким образом обрести высшее знание. Тот, кто, опираясь на разум, очистил свое сознание
и исполнен решимости держать ум в узде, кто отказался от объектов чувственных наслаждений, кто свободен от привязанностей и неприязни, кто живет в уединенном месте, мало ест, владеет своим телом, умом и речью, кто всегда пребывает в состоянии транса, кто отрешен и свободен от ложного эго, ложной силы, от гордыни, вожделения, гнева, стремления обладать материальными вещами и ложного чувства собственности, кто всегда умиротворен, тот осознал свою духовную природу. Тот, кто находится в этом трансцендентном состоянии, сразу постигает Верховного Брахмана и исполняется радости. Он никогда не скорбит и ничего не желает, он одинаково расположен ко всем живым существам. Достигнув этого состояния, человек обретает чистое преданное служение мне. Постичь меня, Верховную Личность Бога, таким, какой я есть, можно только с помощью преданного служения. И когда благодаря преданному служению все сознание человека сосредотачивается на мне, он вступает в Царство Бога. Даже занимаясь разнообразной деятельностью, мой чистый преданный, находящийся под моей защитой, по моей милости достигает вечной и нетленной обители. Во всех делах и начинаниях всегда полагайся на меня и помни, что ты находишься под моей защитой. Таким образом, занимаясь преданным служением, всегда думай обо мне. Всегда думая обо мне, ты моей милостью преодолеешь все препятствия обусловленной жизни. Если же ты будешь действовать, побуждаемый ложным эго, не слушая моих указаний и не памятуя обо мне, ты потеряешь себя. Если же ты не выполнишь мою волю и не вступишь в сражение, то выберешь неверный путь. Твоя природа все равно заставит тебя сражаться. Под влиянием иллюзии ты отказываешься сейчас действовать согласно моему повелению, но твоя собственная природа все равно заставит тебя действовать точно так же, о сын Кунти. Верховный Господь, о Арджуна, пребывает в сердце каждого и направляет скитание всех живых существ, которые словно находятся в машине, созданной материальной энергией. Полностью предайся Ему, о потомок Бхараты, по Его милости ты обретешь трансцендентный покой и достигнешь высочайшей вечной обители. Итак, я открыл тебе знание сокровения сокровенного. Обдумай все как следует, а потом поступай, как пожелаешь. Поскольку ты мой очень близкий друг, я открою тебе высшее и самое сокровенное знание. Слушай же меня внимательно, я даю это наставление ради твоего блага. Всегда думай обо мне, стань моим преданным, поклоняйся мне и почитай меня. Так ты непременно придешь ко мне. Я обещаю тебе это, ибо ты мой дорогой друг. Оставь все религии и просто предайся мне. Я избавлю тебя от всех последствий твоих грехов. Не бойся ничего. Никогда не открывай этого сокровенного знания тому, кто не воздержан, не предан мне, кто не хочет служить и завидует мне. Тот, кто открывает эту высшую тайну моим преданным, непременно обретет дар чистого преданного служения и в конце жизни вернется ко мне.
В этом мире для меня нет и никогда не будет слуги дороже, чем он. В моих глазах любой, кто изучает эту священную беседу, поклоняется мне своим разумом. Тот, кто внимает нашей беседе с верой и без зависти, освобождается от последствий своих грехов и достигает благих планет, на которых живут праведники. О сын Притхи, о завоеватель богатств! Достаточно ли внимательно ты слушал меня? Рассеялась ли окутавшая тебя пелена невежества и иллюзии? Арджуна сказал: «Дорогой Кришна, о непогрешимый, все мои заблуждения теперь рассеялись, и Твоей милостью ко мне вернулась память, сомнения покинули меня, и я преисполнен решимости действовать так, как Ты велишь». Санджая сказал: «Так я внимал в беседе двух великих душ, Кришны и Арджуны, и столь чудесно было все услышанное мною, что волосы на моем теле поднялись. По милости Вьясы я услышал эти сокровенные речи, обращенные к Арджуне, которые изошли из уст повелителя всех мистических сил, Кришны. О царь! Снова и снова я вспоминаю эту удивительную и священную беседу Кришны и Арджуны, и всякий раз испытываю бесконечное наслаждение. О царь! Всякий раз, когда в памяти моей встает тот дивный облик Господа Кришны, я поражаюсь этому чуду, и моей радости нет конца. Где бы ни находился Кришна, повелитель всех мистиков, и где бы ни находился Арджуна, непревзойденный лучник, там всегда будет изобилие, победа, необычайная сила и нравственная чистота. Таково мое мнение.